Добрый день, друзья! Я Александр Желобецкий. И сегодня мы поговорим о тех, кто ценой собственной жизни защищал город Николаев от гитлеровцев в самом начале войны, в августе 1941 года. 28 марта – знаменательная дата для Николаева. Именно в этот день, в 1944 году, наш город был освобожден от фашистских захватчиков. Навечно в нашей памяти – подвиг десанта Константина Альшанского. И все мы помним о подпольно-партизанском движении под руководством Виктора Лягина. К сожалению, очень мало сведений о тех людях, которые ценой собственной жизни пытались не отдать в плен наш город в самом начале войны, в августе 1941 года. Мы находимся неподалеку от места героических сражений. Сейчас, находясь в этом уютном и красивом сквере, очень трудно поверить, что 79 лет назад за каждый метр Николаевской земли не на жизнь, а на смерть боролись солдаты и матросы Дунайской флотилии, пытаясь спасти наш город от оккупации. О событиях августа 1941 года расскажет ветеран Черноморского флота, краевед Александр Михайлович Лойко. Добрый день, Александр Михайлович. Добрый день. Скажите, как давно вы заинтересовались историей города Николаева? Мой отец, участник Великой Отечественной войны. И он мне привел ну, вкус к истории, вкус к истории Варваровки. И поэтому я со студенческих лет ну, начал интересоваться историей. Как вы узнали о событиях августа 41 года, подробностях боя и подвиги Леонтия Конина? О бое 13 августа 1941 года я узнал, когда мы с отцом ходили еще на Старый Варваровский мост. И там увидели группу пожилых мужчин. Я от них и от, отца, и от своего отца узнал о подвиге Леонтия Конина и бронекатера номер 404, который погиб. 13 августа 1941 года. О самом подвиге и бои я узнал от участника этих событий Мичмана Гурина, который своими словами рассказал о том, что 13 августа, когда группа катеров и кораблей Дунайской военной флотилии оказались в окружении ну, Днепробухского лимана и не могли выйти ну, в море или в порт, потому что... Варваровский наплавной мост работал, по нему переправлялись отступающие ну, части Красной армии. В 13:00, когда прозвучала команда о разводке моста, командир катера Шуляк дал команду своим матросам, в том числе и Леонтию Конину, развести мост. Они высадились на мост, раскрутили его, развели. И обратно же вернулись на бронекатер. В это время все корабли, в том числе там, ну и ударный железняков, мартынов и 16 катеров штабных, вышли с Днепробукского лимана, прошли мост. Но в это время была сильная бомбежка. И обстрелы со стороны Коренихи, Варваровки, немецких, немецкой артиллерии и танков. И один снаряд попал в бронекатер 404 прямо в башню, где находился этот Леонтий Конин. Бронекатер загорелся и затонул. Тяжело раненых моряков сняли другие корабли. Воды Южного Бога стали могилой для 20-летнего Леонтия Конина и бронекатера 404, который ну, фактически единственный корабль защищал нашу, наш Николаев от немцев. Как вы думаете, почему нам важно знать и передавать память о Второй мировой войне и о тех событиях, которые происходили в то время в нашем городе? Я считаю, что народ, который не знает своего прошлого, не, не может иметь будущего. Чтобы будущее поколение помнило о тех героических и трагических днях, нужно помнить историю, нужно помнить нашу историю. И я считаю, что мы должны поставить памятник матросу Конину, потому что он совершил большой подвиг. В прошлом году Александр Михайлович с единомышленниками обратился ко мне как народному депутату с просьбой помочь увековечить память героя матроса Леонтия Конина и его товарищей, матросов и офицеров Дунайской флотилии, установить памятный знак в сквере Якорь, в микрорайоне Варваровка, где и происходили события августа 1941 года. Я обратился к городскому голове Александру Сенкевичу с просьбой выделить средства из городского бюджета на изготовление памятного знака, а также на согласование земельного участка для его установки. Исполком Гурсовета предложил разместить памятник в сквере солдата, так как сквер Якорь находится в непосредственной близости от Варваровского моста и попадает в план его капитального ремонта. Обустройство всего мемориального комплекса обойдется чуть более 20 тысяч гривен. Эти деньги действительно пойдут на хорошее дело. Мы увековечим память наших героев, восстановим историческую справедливость. И каким бы сложным не было сегодняшнее время, память о тех, кто дал возможность нашим родителям, нам жить, быть свободными, растить и воспитывать своих детей не подвластно времени. Я обращаюсь ко всем друзьям, единомышленникам, депутатам городского совета, в особенности Кириллу Горборову и Александру Бернацкому, которые очень много сил отдают микрорайону Варваровка. Давайте все вместе объединимся и воплотим в жизнь. этот достойный проект чтобы память о защитниках Николаева не канула в лету, а продолжалась в новых поколениях. От души поздравляю ветеранов, всех жителей города Николаева с 76-й годовщиной освобождения нашего города от фашистских захватчиков. Мира и добра всем. Мира и добра нашему городу. Мира, добра и процветания нашей стране. До встречи на моем канале. Відповідь є.